Жигит, атың ким? Атым Бектемир. Сен не иш кылтасың? Şu Kırgız elime жардам бердим. Кантип? Үйлөрдү хлордош керек, гигиена жаксакташ керек. Şu Кыргызстанга салым кошоюн деп, şu элдер оорубасын деп, şu жардам бердим. Муну ким үйрөттү сага? Муну атам үйрөткөн. Атам эмчесте иштейт. Şu атамдар дагы şu Кыргызстанда көптөгөн жерлерде ушуну хлорлоп, мага айткан, чалсам ошо өзү түшүндүрүп берди, ошолорду сурап, ошол Кыргызстанга жардам бердик ушинтип. Мынау иштетип атканыңдын ичинде кандай кылып сууга кандай кылып эмне коштуң? Хлор. Ошону кантип коштуң өзү? 1 литр сууга хлор кошосуңар, чайкап туруп, анан 10 литр сууга куясыңар. Хлорду кандай өлчөп алдың сен? Мындай өзү таблетка болот. Ошо таблетканы эле 1 литрге кошуп чайкап, анан 10 литрге куюп чача бересиңер. 10 литрлик обычный сууга же жөн эле обычный эле сууга хлор кошосуңар. Ошо сен эме кылган да? Ооба. Анан бунун эч кандай зыяны жок. Үйлөр таза болот. Ошо оору бүткү чейин ушу өзүңөрдү гигиенаңа сактагыла. Баардык Кыргызстанда жамаатын чакырат элем. Ушу өзүңөр ушу элге жардам бергиле. Кыргызстанга ушундай башына ушундай оору түшүп атканда. Ушу. Сен өз канчанчы класста окуйсуң? 8. Кайсы мектепте окуйсуң? 52-нчи мектепте. Ушу. Рахмат. Кайсы жерден болосуң? Оштон эле болом. Өзгөн районунан Кылчар айылынан болом. Мейли, рахмат, ишиңе ийгилик. Ассаламу алейкум, кыргыз элим. Бүгүнкү күндө Аксы районунда, тагыраак айтканда Кербен шаарында милиция кызматкерлери менен, ошондой эле медицина кызматкерлери менен биргеликте, мындан тышкары райондук билим берүү бөлүмүнүн кызматкерлери менен райондун тургундарына азыркы кырдаалга жараша түшүндүрүү иштери жүрүп жатат. Бүгүнкү күндө ресторан, кафелер, ашканалар толугу менен жабылган. Иштеп жаткан бир гана продуктовый магазиндер жана аптекалар иштеп атат. Такси каттамдары, маршрут каттамдары райондо азыр кырдаалга жараша токтотулган. Кыргыз эли эч убакта ажиотажга жана башка нерселерге эч убакта алдырбайлы. Бүгүнкү күндө мынакей элдик кошун дайыма чакырган кайсы убакта чакырса ошол учурда келип өзүбүздүн элге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Милиция кызматкерлерине элдик кошун жардам берип атат. Кырдаал жакшы, Аксы элинде, Кербен шаарында бечек баскан эч бир адам жок. Баскандар болсо дагы бет каптары менен, түшүнүү менен азыркы учурга көз караштары жакшы. Бүгүнкү күндө мынакей Аксыда жеке ишкерлер ун менен, ошондой эле бет каптар менен камсыз кылып атат. Кырдаал аябай жакшы. Кандай кырдаал болсо дагы түшүнүү менен кабыл алып атат. Мамлекеттин жана өкмөттүн буйругунун негизинде туура түшүнүп, көчөгө көп чыкпай, мүмкүн болушунча ошо үйдө олтуруп турууга биз толук макулбуз. Өзүбүздүн маалымат жыйыныбызды баштайбыз деп турабыз. Бүгүн биздин пресс борбордо Кыргыз Республикасы саламаттык сактоо министрлигинин коомдук саламаттыкты сактоо башкарма башчысы Акматова Айнура Бектургановна, эгерде мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, биздин массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, ошондой эле телекөрүүчүлөр, угармандар бизди онлайн режимде ЛТР телеканалы, Ынтымак телеканалы, Алато 24 каналынан, ошондой эле биринчи радио аркылуу, ЛФМ радиосу аркылуу жана Кыргыз улуттук кабар агенттигинен дагы түз эфирден ободон көрүп уксаңыздар болот. Жана социалдык тармактардан болсо YouTube каналы аркылуу, ошондой эле Кыргыз өкмөтүнүн Facebooктагы расмий баракчасынан дагы көрүп угуп өзүңүздөрдүн сурооңуздарды берсеңиздер болот. Уважаемые телезрители, радиослушатели, мы начинаем нашу ежедневную традиционную пресс-конференцию. Сегодня у нас в пресс-центре в гостях
начальник управления общественного здравоохранения Министерства здравоохранения Кыргызской Республики Ахматова Айнура Бектургановна. И вы еще раз хочу напомнить, что вы нас можете видеть и смотреть, и слушать в прямом эфире онлайн-режиме через ЛТР, телеканалы ЛТР, Алату-24, НТМАК, Биринчи радио, ЛФМ и Кыргызское национальное информационное агентство Хабар. И в социальных сетях это YouTube-канал телекомпании ЛТР и официальная страница в Фейсбуке Кыргыз өкмөтү и социальное правительство. Айнурга Бектургановна, сизде сөз. Учурдагы эпидемиологиялык абал Кыргызстанда кандай? Сегодня, прежде чем рассказать о ситуации в Кыргызской Республике, хотела бы остановиться на некоторых цифрах по развитию коронавирусной инфекции в мире. Согласно данным Всемирной организации здравоохранения, на 23 марта 2020 года зарегистрировано 294 110 случаев подтвержденной коронавирусной инфекции. И сегодня развитие этой инфекции отмечаются в более 187 странах и территориях. Наибольшее количество случаев, как вам известно, регистрируется в Китае, Италии, Испании, Иране, Германии. Но здесь необходимо отметить, что в Китае у нас нету темпов прироста ежедневного. И в связи с этим, так как есть случаи регистрации в ближайших странах, с которыми мы имеем тесные экономические и культурные взаимоотношения и очень большое количество мигрантов, необходимо остановиться на том, что есть развитие коронавирусной инфекции в Российской Федерации, где есть 367 случаев, в Казахстане 59 случаев на сегодня и в Узбекистане 42 случая. Таким образом, пандемия коронавирусной инфекции в мире неуклонно набирает свои обороты, и на сегодня те 14 случаев, которые у нас в Кыргызстане подтверждены, также продолжают получать свое лечение в стационарах Кыргызской Республики. Это 8 женщин и 6 мужчин. Как вчера мы сообщали, состояние двух пациентов оценилось как средней тяжести, и сегодня мужчина 49-го года рождения переведен в реанимационное отделение. У него развилась правосторонняя пневмония, проводятся все необходимые мероприятия. Остальные 12 госпитализированных также продолжают получать свое лечение, а состояние их относительно удовлетворительное. В очагах инфекции, и не только в очагах инфекции, но и во всех регионах продолжаются все противоэпидемические мероприятия. Это дезинфекционные мероприятия, это ограничение передвижения населения, это передвижение на собственном транспорте между областями, между регионами, закрытые места массового отдыха. И также, как вам известно, сегодня продолжаются все карантинные мероприятия в школах, в детских садах. Но хотела бы обратить внимание, несмотря на то, что в стране введены эти ограничительные мероприятия, наше население, к сожалению, наверное, чуть-чуть несерьезно относится к нашим ограничениям. И в связи с этим я хотела бы немного сказать о том, что китайские граждане во всех своих выступлениях, на всех своих информационных сайтах и блогеры этой страны отмечают, что основное на то, что обращало внимание правительство Китая и граждане Китая, это соблюдение строгих изоляционных мероприятий, строгая самоизоляция всех граждан у себя дома и соблюдение дезинфекционных мероприятий. Также все граждане, которые прибывают у нас граждане Кыргызской Республики, которые прибывают из эпидемиологически неблагополучных стран, размещаются в местах обсервации. Сегодня, как вам известно, развернуто 2290 коек для обсервации.
И эти граждане все проходят, которые находятся на обсервации, проходят лабораторные исследования. С 5 февраля 2020 года лабораторным исследованием охвачено 2451 человек. У 14 из обследованных результаты положительные, и у остальных результаты отрицательные. Из-под 14-дневного наблюдения выписано 1407 человек. В целях увеличения эффективности и расширения охвата мер по выявлению людей, граждан, прибывших из эпидемиологически неблагополучных стран, и для выявления контактных в нашей стране, Министерством здравоохранения применяются меры по внедрению и дальнейшему применению экспресс-тест-систем. Сегодня получена экспресс-тест-система, сегодня получена тест-система, и с помощью которых время проведения тест-систем сокращается с 5 часов до 15-20 минут. Они сегодня будут апробированы, и в дальнейшем, чтобы нам в дальнейшем позволить сократить время проведения этих лабораторных исследований, ну и, конечно, обсервацию граждан. У нас появится возможность направлять их непосредственно на домашнюю изоляцию, домашний карантин. Вчера Министерством здравоохранения утверждена инструкция по проведению этих экспресс-тест-систем, и эти тест-системы распределены по всем областям нашей страны. Квалифицированные специалисты, необходимое оборудование для проведения этих тест-систем в нашей стране имеется. Ну и, конечно, наибольшее количество из этих тест-систем направлено в Джалабадскую и Орскую области, где уже функционируют лаборатории передвижные, которые в настоящее время определяют ПЦР методом наличия или отсутствия коронавирусной инфекции. Ну и, конечно же, в конце своего информационного сообщения я хотела бы еще раз обратиться к нашим гражданам, что основные меры профилактики от коронавирусной инфекции – это на сегодняшний день обязательное соблюдение ограничительных мероприятий. Мы должны ограничить посещение родственников. Мы должны ограничить посещение своих родственников, друзей, если они находятся в том или ином учреждении здравоохранения на лечении. Мы должны ограничить посещение нашими детьми игровых клубов. Да, они закрыты, но если есть недобросовестные предприниматели, которые пользуются такой ситуацией, мы должны ограничить именно походы наших детей. По возможности мы должны ограничить, если есть беременные женщины, их посещение своих рабочих мест, так как они относятся к группе риска. И сотрудников, которые старше 65 лет, должны им предоставить трудовые отпуска или же отпуска без сохранения заработной платы или же больничные листы. Ну и мы не должны забывать о том, что в домашних условиях ежедневное проветривание своих комнат, ежедневное проведение уборки в своем доме и на прилегающей территории, обязательное проведение дезинфекционных мероприятий в своих санитарных узлах, обязательное мытье рук, которым мы должны не только сами мыть руки, но и приучать к этому детей. После посещения магазина, после посещения общественного транспорта, если вам приходится все-таки пользоваться услугами автобуса и троллейбуса, которые передвигаются сегодня в городе. И, конечно же, еще раз хочу сказать, мы наблюдаем, что некоторые наши граждане все-таки здороваются за руки, целуются при встрече. И это элементарные правила, о которых, возможно, сегодня не надо говорить с эфира, но если мы будем соблюдать эти элементарные правила, то мы сможем